Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна, а також Чорноморську телерадіокомпанію. у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про сучасний протез, який народжується в Україні, і аналогів в світі здається, немає. В студію нас гості Юрій Киричук, доцент кафедри приладобудування Національного технічного університету України КПІ. Добрий день. Добрий день і Олександр Скориков, це директор Київського заводу художніх виробів. Добрый день. Добрый день. Я понимаю так, что идея родилась у Александра э, в голове, а потом уже начала как-то там э, трансформироваться с помощью даже 3D-принтеров и современных технологий. Но я думаю, что, Александр, вы расскажете ну, более подробно, как с чего все начиналось. Ну, начнем с того, что ничто не нового э, под луной, да. То есть ничего нового не изобрели, просто мы стараемся и сделаем качественный продукт. Теперь что? Есть проблема, и каковы варианты решения? Проблема в том, что, ну, в моем понимании, сейчас на территории моей страны идет война. И будет много раненых, и, которые требуют помощи. Есть много мирного населения, которое точно так же... Наверное, это, это несколько десятков тысяч человек, которые точно так же нуждаются в протезировании. Сложность, вернее, ситуация в том, что... На настоящий момент у нас в стране порядка 20 заводов по протезам. Однако все комплектующие импортные. В октябре месяце значит, к обменам выделено порядка 600 миллионов гривен. Вроде бы, да, это здорово, великолепно. Однако, понимая, что все комплектующие импортные, это значит, что вся эта сумма просто слита из страны. Возможно, в данной ситуации, когда нужно делать быстро, это было единственное решение. Но когда мы начали изучать более плотнее этот вопрос, изучаем его с августа месяца, мы столкнулись с тем, что все поставки, которые идут с Запада, будь то ну, вернее, будь это с Японии или Индии или немецкой, это, увы, это устаревшая, морально устаревшая техника. То есть, хотя она и позиционируется себя как передовая, то он, когда мы начали изучать уже патентные, патентные вещи, мы столкнулись, что в принципе в страну поставляют старую, старые, модификации. Разве может быть в Японии, ну, допустим, ладно, в Индии? Да, возможно. В Японии. Более того, мы даже удивились тем, что, например, в Японии и в Германии один и тот же, один и тот же прибор. Угу. Ну, это вообще отдельная тема, мы даже э, вот, рассме рассмеялись. это. Э, по поводу значит, накруток. Э, сейчас, вернее, как, как последовательно, как э, разворачивались события, в августе месяце, когда э, был период люстрации, и люди, чиновники, я имею в виду, имели еще там страх Божий. Я обратился к директору нашего киевского казенного предприятия протезного завода с просьбой предоставить нам изучить передовые мировые образцы по протезам коленного сустава. И он дал мне два и японца, и немца. Каждый прибор по 50 тысяч. Просто так. Я написал расписку некую, значит, и что я беру его. Я взял эти приборы, отдал своим партнерам, ну, коллегам, на оборонном предприятии. Там сделали быстро спектральный анализ, изучили состав стали, разобрали по винтикам полностью. Вот, и была поставлена задача в кратчайшие сроки э, отработать э, технологию выпуска отечественного прибора. Но при этом, естественно, не повторяя патент э, данных предприятий. Мы изучили, ну Юрий Владимирович расскажет уже более техническую составляющую это его территория. Вот, то есть была поставлена задача ни в коем случае не ну, как бы, уважая патентное право других стран создать свой продукт. Когда начали копать глубже, значит, вот, и тут наступил момент, когда все это делаем на голом энтузиазме. Вообще. То есть я свободный человек, я ничем не зависим от там, людей Кабмина. Да. Мы это делаем своими ресурсами. Но когда я пытался значит, попасть хотя бы на прием э, к министру политики, я знаю, что они там каждую неделю собирались, о том, что там какой-то рокировка, какие-то заводы сокращали по протезированию, увеличивали, уменьшали слияние. То есть такая бурная деятельность шла. Вот. я объяснил, смотрите, у нас я передал документацию. Я передал открыто им техническую документацию. Это вообще это как бы имеет стоимость. Техническая документация. Это уже ]Uh, того, что готов, вы готово, да, готов, из... которое изобряли. сделано. Мы можем показать, наверное, фотографию, вот хотя бы первую, на экране. Это прототип, я так понимаю, да, да? то есть это э, еще просто компьютерная графика, то есть это да, не, не В живаим... октябре в октябре это было на уровне чертежей. Я не смог попасть даже на заседание. То есть посчитали нужным, что значит, ну, вот, э -э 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 нет времени для этого. Ну, корейцы, то, то их, э -э их решение. Поэтому мы, э -э я, так как у меня основная специализация 3 d моделирование, я тесно связан с со структурами, которые имеют свой ресурс. То есть, допустим, компания 3D Smart Print помогла полностью в макетном прототипировании, взяла на себя все расходы. И мы сделали опытный образец. Опытный образец передали на выставку торгово-промышленной палаты. При поддержке крылья «Феникса» огромное спасибо им значит, дам дали эту площадку. И сейчас, вот на настоящий момент, мы уже, значит, еще раз улучшили, и уже, я думаю, что к 7 января у нас будет два заводских заводских опытных образцах под ключ. Чем это лучше, чем ну, зарубежные аналоги японцы и немецких производителей? Лучше может сказать, ну скажем так, каждый хвалит свой продукт. Лучше должны дать заключение люди, которым они будут, ну собственно, они являются третейским судьей. Угу. Поэтому я обратился сейчас в Ирпенский военный госпиталь. Ну и плотно работаю сейчас, и с Печерским госпиталем, и Серпенским. Вот. Есть уже пофамильно люди, которым вот будут согласились попробовать. То есть, что такое установка? Это же колено сустав, но к нему нужно еще обработать культуру и так далее. И вот они уже значит, будут пробовать. Потому что мы же не прошли сертификацию. Да? Это, ну, но сертификацию можно несколько лет проходить. Вот, а э, приборы нужны сейчас опять же цена ну допустим для военных госпиталей мы бесплатно все это предоставляем в то же время украина сейчас закупает по э, вот я знаю тот же протезный завод по цене 270 тысяч один каждый коленный mm -hmm. сустав э, ну, мы просмотрели значит составные из чего может ну, то есть какая себестоимость приблизительно это 30 тысяч. То есть вот 30 тысяч этот же прибор можно выпускать в Украине, или он закупается сейчас по 270. И, Р, и поверьте, разница да. Разница в 9 раз, если я правильно помню. Да. По то есть, как бы, если бы этих как бы, лучших там, английских образцов хватило на всех, дай бог с ним. Но нужно понимать, что на всех не хватит. То есть, да, отрапортуют чиновники, что мы там срочно там помогли, но ну, помогут там 20 человек но на эту сумму, да? Вот. А как же остальные, как мирные жители? А реальность себестоимости вот такая, если выпускать у нас в стране. Я обратился тогда к поставщикам, патентодержателям. Значит, это англичанин, и при ним команда прокладка, которая, собственно, мне кажется, заключила кабальные условия для этого ученого. Он приезжал к нам в Киев. И я вот открыто говорю, можем ли мы встретиться? с вашими, значит, ну, дилерами, да, или там, и оговорить а возможность закупки патента. Мы найдем деньги, чтобы купить у вас патент. Так как англичанин говорит по украински, его быстренько сказали. Он завтра уезжает, значит, и остались только, как говорится, вот эти прокладки, которые ну, у них есть все мои координаты, ну, на встречу. Я говорю, мы готовы купить. Люди навстречу не идут. Если они не готовы купить, то мы готовы разработать. Вот. И в этом направлении уже проведено определенные действия. Я думаю, что в ближайшее время к февралю уже будет у нас uh -huh. вот, вот этот участок. В непосредственной разработке также принимал участие и, приборостроительный, и прибор, кафедра приборостроения, да, я правильно? КПИ и Юрий, да. да, Киричук здесь у нас находится. А ваша задача и ваша вот что вы внесли в этот проект? Ну, моя доля это все-таки, как говорится, была поставлена задача сделать заменитель зарубежного аналога. Вот. После того, как были изучены два вот этих аналога, японский и германский. Вот, была разработана наша конструкция, внесены свои изменения, внесены свои ноу-хау. Вот, брался упор, конечно, на то, чтобы максимально удешевить конструкцию, чтобы она была доступна, проста в изготовлении, вот, но с сохранением тех основных характеристик, которые к ним предъявляются. Ну и кроме того, что все-таки это делается под определенного человека, значит, сам прибор должен, ну коленный сустав имеется в виду, должен настраиваться под человека, на определенный вес, человек у нас, люди у нас разные бывают, и чтобы он достаточно комфортно себя чувствовал все-таки. Вот. И, конечно, есть сейчас вот эти вот разработки, вот японские, вы говорили, что Старые. Там есть действительно, как говорится, очень продвинутые, интеллектуальные. Там сам протез, вы не успели подумать, а он уже сделал это все. Вот. Ну, в нашем случае тут одна чистая механика, но просто из-за того, что надо было это все достаточно быстро сделать, и небольшое, небольшое количество участников было все-таки, Поэтому остановились пока на механическом. Но в перспективе вот мы уже смотрим, уже собираем э, команду, которая уже будет разрабатывать непосредственно уже тоже интеллектуальные. То есть получается при мотюрой, ходьбе я скажу. должен как-то вот сам да, регулировать вот этот Нет, шаг. Нет, он в принципе сам регулирует, но просто э, в протезе подниматься по ступенькам ну, достаточно сложно. Он не отрабатывает подъем изгибания в колени во время подъема по ступенькам. Вот ходить вы можете. Он ну, реагирует на хождение там, когда колено э, перенос идет ноги вперед назад. Это там нормально. Но при подъеме все-таки немножко он еще не доработан. Ну, он не предусмотрен пока для этого еще. Да. А, получается что из аналогов зарубежных этот аналог дешевле там практически в 10 раз несколько ну, раз в несколько раз ну в 9 если там Еда. В, да, в 9 раз дешевле в... какие современные там а, использовались материалы насколько он может быть легче там удобнее или есть у него а, ну, явные такие плюсы которые его отличают от аналогов зарубежных стран ну э, аналоги Значит, смотрите, у нас налоги весят где-то в районе от 900 там, до 800 грамм самого колена, коленный шарнир. Ну, мы постараемся, конечно, уменьшить там. Но опять же, это все зависит от э, человека. Если это взрослый человек, ну, он и 900 грамм подымет, как говорится. Хотя это будет немножко тяжеловато. Если это хрупкая или худощавый парень, вот, то 900 грамм уже будет, скажем так, будет для него тяжеловато, поэтому под будет несколько типов, вернее так, линейка там, скажем, на 150, то есть тучных людей достаточно там 100 килограмм и в пределах там 70-80 килограмм, то есть в зависимости от человека его веса будет определенный тип шарнира. Вот. Кроме того, он обеспечит достаточно высокую надежность. Он будет, там будут максимально использоваться легкие материалы, конечно. Вот. Ну и, соответственно, будет цена. Цена все-таки это является. Угу. А, многие изобретения изобрели еще давно, и они уже вот как бы вот лежали на полке, выдерживались даже дольше, чем хороший коньяк выдерживается, и до сих пор не внедрились в, в жизнь. Не постигнет ваше изобретение та же участь? И что вы для этого делаете, для того, чтобы все-таки достучаться там э, в эти государственные органы, в те, которые вот решают вопросы, которые нужно сейчас уже решать? А точнее сказать, еще надо было позавчера их, наверное, решать. Вы знаете, я даже вот до этого времени не тратил время на обивание кабинетов. Просто это трата время. Потому что есть конфликт интересов, и я понимаю, что мы со своей там, идеей, как бы на ни было правильно, и как бы, скажем, с трибуны патетические наши там, политические бонзы ее не, не говорили, на самом деле то есть никакой помощи там не жди, и поэтому я не тратил на них время. Но, э допустим, так как уже я понимаю, что надо решать проблему комплексно, уже э для этого предприняты следующие шаги. Первое. Значит, э все, что касаемо приборов, связанных с механической автоматикой, то есть мы говорим сейчас за да, несколько степень свободы в механике и управляемой гидравлике, то, по-моему, уже вот из этого выжато все. Я имею в виду вот мировыми брендами, то есть mm -hmm. уже в этих приборах выжато все. Действительно талантливый сейчас прибор англичанин мы увидели, но я думаю это вопрос там двух месяцев и украинская группа сможет сделать, наверное, даже еще лучше. Вот, то есть это вопрос двух месяцев. Теперь что касается, понимаете, но это уже э, надо выходить на уровень э, биопротезирования, то есть то чего у нас даже и, ну как бы и мечтать нельзя. Вот, что конкретно сделано? Значит, всегда в сложной задаче должно быть прорывное, прорывное какое-то ядро. И э, я какой-то, значит, по-моему, в ноябре я передачу про украинского солдата, добровольца Василия Пилыш. Вот, том, что он прошел Майдан, пошел значит, в АТО и После ранения попал в плен и будучи раненым его, значит, только за то, что у него была на, на плече слава Украине, ему э, по зверячему отрубили руку. Просто это, это без, это ну, зверский поступок, я не хочу никак комментировать с моральной точки зрения. То есть вот э, он месяц провалялся в госпиталь в местном, я имею в виду сепаратистском госпитале. Вот. Там мытарство, у него там что-то загноилось. Ну, то есть, ну, жаховые условия. Вот, его обменяли, и сейчас он находится во Львове. Ну, вот, значит, вот такая я получил входную информацию. По телевидению. Вот, в течение, значит, на следующий день я пришел в волонтерскую группу. Я говорю, вот, есть ситуация, есть парень, которому реально, ну, понимаете, у нас как какие выборы огромные бигборды, любить Украину, слава Украине, там чего-то Украине, вот по 700 долларов в, в месяц да, за каждый бигборд. Вот парень, который реально за эти слова ему отруби, отрубили руку. Ре вот это реальный человек. Можем ли мы ему помочь? И что нужно? Я говорю, ну у меня есть э люди в центре Сапр во Львове. Значит, у которых самая лучшая техника сканирования, у них там западная техника, супер дорогая, которые могут сделать сканер э, живой руки, левой руки. Вот, мне нужна командировка, хотя бы билет на поезд. Если что, переночу переночую в госпиталь или, или военную. Не вопрос. Вот, значит, я еду во Львов, перед этим волонтеры значит, нашли тут же координаты. Это все быстро, понимаете, чем мне нравится? Волонтерские группы ⁇ это не чиновники. Все сделалось буквально за несколько часов. Нашли прямые координаты мамы, папы, Василя. Я перезвонил, поговорил с ними. Не дали телефон Василя. Поговорил с Василем. То есть я еду, готов ли ты встретиться? Да, готов. Э, Приезжая во Львов, в центр САПР, э, машина, э, госпиталь, Василя привозят э, в этот центр и э, делают точный сканер его левой руки. За несколько дней они из облака точек уже сформировали полностью СТЛ-модель. СТЛ-модель позвали и переправили ее в Киев в Киеве на в центре 3D Smart Print, значит вот сейчас в январе распечатывают точную копию асимметрию, естественно, но уже правой руки, угу. вот, то есть мы можем получить, причем там даже, даже волос волос и тот виде, настолько, настолько точная техника, вот. Далее мы говорим, что и волонтеры связались с украинской диаспорой в Штатах и говорят, у нас есть парень, которому ну вот вы можете вот в этом жутком случае помочь персонально, но ему нужен хороший протез, биопротез, которого в Украине сейчас ни у кого нет. Он там стоит где-то 200, 200 тысяч евро, какую-то, вернее, ну, скажем так, некую большую сумму. Вот, конкретно 200 тысяч. Украинская диаспора говорит, да. И все это решилось за вот несколько дней. Есть, а знаете, что дает 3D модель? 3D модель в любом случае необходима, потому что нужно делать, собственно, что, она дает масштаб. А уже, то есть, мы пошли каким путем, что внутреннюю начинку, наверное, будут делать в Штатах. А э, внешнюю скорлупу и всю, всю механику и гидравлику это должна быть украинская группа делать. Uh -huh. вот. То есть я обратился в Академию искусств. У меня э, друзья на кафедре скульптуры. Можете ли вы значит, сделать э, тюнинг, ну как вот робокопа, дали там звездный вот? Легко. вот, или бесплатно, пацаны. Ну, говорит, ну, сделаем. Вот, значит... Э, Сейчас вот я работаю с историками, которые изучают геральдику. Вот, которые там делали для Филарета его знак лично его знак геральдический которые сейчас вот мы с ними ну, ведем в том числе знак для Капиланов разрабатываем мы можем разработать геральдику на плече но с текстом а, не слава Украине а за едину Украину». вот сейчас историки вот начали то есть это делать. будет протест персональный вот, титана, за, да, за да, едину а, дальше вот обратился к значит, художником в детскую художественную школу. А можете ли вы нарисовать, есть общий герб, да, а есть символ семьи. Мама, папа, ребенок. Это сделали художественная школа. И, значит, музыкант, вы можете написать мелодию, чтобы он вначале левой рукой сыграл именно его мелодию, патриотическую, украинскую. А через полгода протезом он сыграл уже двумя руками. Uh -huh. Мелодия написана. Я обратился к своему другу Александру Шостак, вот, ну, как, ну товарищеские хорошие отношения, у которых он строит вертолеты. Я говорю, Саша, ты можешь вот дать э, зап, зап, инструкторов, дать э, помещения, ну, классы, вот и персонально одного человека, бойца, солдата, научить летать за полгода. Он говорит, могу и людей там. И это сделано, понимаете? То есть все нужно решить без каких-либо там указаний сверху или там ожиданий чего-то, просто на человеческих горизонтальных связях. Вот. И хотя вообще-то этим должно заниматься, это абсолютно медийный формат. У нас есть он центр там чего-то, РНБО или там чего-то. Из этого можно создать мощную, а так, наступательную такую информационный пласт, нацелен даже не на нашу аудиторию, а, наверное, на европейскую аудиторию. Юрий, скажите, а вы вот готовы дальше идти, вот, э, разрабатывать на базе кафедры КПИ э, и биопротезы? То есть вот, готово наше вообще э, украинское производство заниматься вот современными такими моделями? Я думаю, готово все-таки. У нас, э, я знаю, многие люди Вернее, ученые занимаются такими вопросами. Единственное, что просто нету, э, скажем так, пробивных людей, которые могут это все внедрить, mm -hmm. скажем так, и наладить такое производство. Вот. Поэтому есть перспектива, надо работать. А в каких проектах вы принимали участие вот до протезирования и до разработки модели коленного сустава? А, кстати, у нас есть видео, и мы можем посмотреть, как работает вот это же тоже получается 3D графика, да, то есть это не да, это, это полноценное моделирование да, да, работы да. сустава mm -hmm. на компьютере, как он будет работать непосредственно э, на привод. Да, да, на да. Человека. Mm -hmm. вот. И вживую, получается, его еще нет, да, физически? Уже нет, есть, вот, он, вот, есть, уже он есть, но он был... Уже так... сейчас его вырезают в Титане, вот как раз вот на оборонном предприятии. Его, значит, 20, 28 января в здании торгово-промышленной палаты будет презентация двух опытных образцов под ключ. То есть в материале, так как он будет настоящим. Я думаю, сделают ее раньше, но ну, как бы вот, площадка зарегистрирована 28 числа. Юрий, вы в каких проектах вот до протезирования, до разработки модели протеза коленного сустава принимали участие? Что уже с вашей помощью доработано, разработано там, допустим? Ну, во-первых, как говорится немножко про себя. Значит, работаю на кафедре приборостроения. Я являюсь ведущим преподавателем по 3D-конструирование приборов. То есть студентов обучаем работать с 3D-моделями, которые вы только что видели. То есть студент с нуля разрабатывает конструкцию, моделирует ее, смотрит, как она будет работать, смотрит, как улучшить ее внешние характеристики, физические характеристики. Вот. Кроме того, у нас студенты под моим руководством работали при создании небольших роботов. Работали при создании различных датчиков, которые измеряют физические величины. Вот. Магистерские работы у нас были хорошие. Разрабатывали счетчики жидкости, газа, нефти. Вот. У нас довольно много разработок. Ну, единственное, что, конечно, это все в основном идет на бумаге, но кое-что, конечно, идет и патентуем, ну, ноу-хау разрабатываем, патентуем. Но пока еще не хватает финансирования, чтобы это все нормально ввести в производство. И... Вот, понимаете, в рамках вот этого проекта, вот это и тот может быть вот тем стартапом, да, который Uh, у нас вот там Минпромполитики кричит, у нас нету кадров. Uh, Министерство собрания говорит, у нас там тоже чего-то им кто-то жить мешает. Вот. Хотя доходило до абсурда, что я uh, привожу директора Solidworks, uh, представительства, и, и говорим, вот мы можем Solidworks официально передать 500 лицензионных программ. Последняя, Solid 2014, в КПИ. И мы становились тем, что они не берут. Я говорю, почему? Ну, я свел людей, да, вот я говорю, ну, как бы лицензионные программы, все. А потому что не хватает преподавателей. И все. И так и не там. А, ну, это Хотя есть кафедра черчения, да, которая на кульманах до сих пор работает в КПИ, маразм. Ну, то есть 700 человек весь первый курс сводный изучает на там на доске черчение. Вот соли, да, вот у них просто нет кадров, нет расписания там. Ну тот так-то вопрос, скорее всего, на э, в завершении тогда получается. Вот э, то, что вы разработали, и будете представлять в конце января будет презентация коленного этого сустава. А есть э, производственные мощности, на которых действительно могут изготавливаться эти протезы. И реально дальше они будут разрабатываться? Пойдет дело вы, больше двух, трех? Нельзя ввязываться в тему мощную, да? Если ты не прокачал всю эту ситуацию, может быть, даже на год вперед, минимум на год вперед. Первое. Создано сейчас уже сводно из разных, там и авиационно-космический центр подключен, да, уже расширенная инженерная группа. Прописаны два, выбраны два ключевых производственных организации. Это КЦКБА, они работают на атомную промышленность, на космос работают. У них очень мощная именно техническая база. То есть пяти осевые координатки по металлу, вот, литиевые печи там под давлением. Ну, то есть это очень мощная ресурсная структура. И, наверное, если мы будем переходить на биопротезирование, нужно подключать людей с оборонки, которые работают по радиоэлектронике. Это уже тоже есть предприятия определенные. Я с руководством переговорил. Готовы, готовы помочь. Включаться. Нет, угу. нет, они видят в этом свой подряд, угу. очень прагматически, и слава богу, это рабочие места, это, это производство в Украине. На этом все. Спасибо да. вам большое и удачи в продвижении ваших... Калінних суставов і в і не те, тільки віде. лінійки модульно да. модульно да. да. Спасибо. Шастливо. А нагадаю телеглядачам у нас в студії були Юрій Киричук, це доцент кафедри приладобудування Національного технічного університету України КПІ. І Олександр Скориков, це директор Київського заводу художніх виробів. Дякую. Дякую. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії Ми ще повернемось.